Но мы не Репины, я не Репин, та девушка не Репина, ты не Репин, никто не Репин. Самое лучшее – это игнор. Я ничтожный художник. Скажет, а вот в интернете, пожалуйста, в интернете вам можно сказать все, что угодно. Получается, закончились белила, там, я не знаю, все, тлен. Всем привет, меня зовут Таня Эра, я художник и преподаватель. Добро пожаловать на мой YouTube-канал. И сегодня у нас с вами будет необычный формат, такой болталочка на очень важную тему в художественном мире, той теме, которой мы с вами так увлечены. Это будет впервые такой формат, мне немного непривычно, потому что ранее я не болтала с камерой так долго, но я думаю, что будет интересно, все получится, поэтому оставляйте обязательно ваши комментарии на это видео, ваше мнение, которое для меня тоже очень важно. И вообще, в принципе, интересно обо всем об этом подискутировать. Я думаю, для вас будет очень много актуальных моментов, то, что вам знакомо, то, с чем вы сталкивались когда-либо, и то, что вы, возможно, не понимали. А тема у нас сегодня будет критика в творческом мире, критика в искусстве, критика в рисовании от наших коллег, от наших учителей и просто от людей, кто, казалось бы, в этом не разбирается. Этим видео также хотелось познакомиться с вами поближе, показать, какой я человек и какие имею принципы, какие у меня есть мнения по поводу различных вопросов. Итак, критика. Наверное, каждый художник с ней сталкивался так или иначе. И на самом деле она все больше и больше приходит в нашу жизнь. Это критика, когда мы себя показываем, когда мы себя проявляем, когда мы о себе рассказываем, заводим социальные сети, снимаем видеоролики на различные каналы, как я в данном случае. И так или иначе, когда мы не сидим дома, закрытые в коробке, в темной комнате, а когда мы проявляемся, начинается эта критика, это отдергивание нас и попытка уязвить. Чаще всего на самом деле непрошенная критика и является таким механизмом, она никогда не выступает как что-то положительное. Почему? Потому что эта критика, она рожденная из триггера другого человека, которого что-то в вас зацепило, которому что-то в вас не понравилось или, наоборот, понравилось, но он не может с этим смириться из-за того, что не проявляется, допустим, так же в мир, как вы, не зарабатывает так же, как вы, не имеет того, чего имеете вы. И вот особенно, мне кажется, это актуально на начальном пути художника, когда он в целом еще не сформирован, ему довольно сложно реагировать на эту критику, ее принимать. И вообще непонятно, откуда ее природа. И часто приходит такой момент, что хочется в себе закрыться, защитить себя от этого и не показывать. Но на самом деле это неправильный ход. Я считаю, что если вы начинаете рисовать, только обучаетесь, вот сразу приучайте себя транслировать в мир. Все должны знать о том, что вы учитесь рисовать, особенно если это вам нравится и вы хотите этим в дальнейшем заниматься. Уже на начальном этапе можно проявляться. Критика есть всегда, абсолютно. На протяжении всего вашего пути вы будете с ней сталкиваться. Начиная от того, как вы только начали рисовать, вас могут критиковать ваши знакомые, друзья, ваши преподаватели даже могут вас критиковать и всячески негативно о вас отзываться в художественных школах, в училищах, институтах. Везде может практиковаться такая немножечко токсичная критика. Также в дальнейшем будет появляться она среди ваших коллег, художников других. Даже если вы уже станете довольно профессиональным художником,
вы будете с ней сталкиваться. Также, если вы вдруг начнете преподавать, обязательно вы столкнетесь с критикой со стороны других педагогов, что вы что-то делаете неправильно, что у вас какие-то не такие педагогические методы, что у вас недостаточно знаний и так далее. Когда вы начнете проявляться в блоге, пойдет критика о том, что вы тоже что-то делаете неправильно, какие-то вы не такие, что-то с вами не так. Поэтому как будто бы, да, это неадекватно, ненормально, но это так есть, и поэтому ничего не остается, кроме того, как считать это нормальным. Давайте поговорим о том вообще, почему происходят такие реакции со стороны других людей. Во-первых, эти люди, они, в принципе, в себе довольно неуверенные люди, потому что может побудить человека написать какой-то вам негатив, отметить ваши какие-то ошибки, слабые стороны, так это то, что он пытается за ваш счет самоутвердиться, повысить свою самооценку. Это самая частая причина на самом деле. Что может вызвать этот триггер, вам написать, к вам обратиться? Кстати, обычно эта критика, конечно же, не происходит лично, потому что лично сказать это довольно смело, это надо иметь определенные личные качества. Поэтому, в принципе, если человек обращается к вам лично, тут можно даже сказать ему уважение, потому что не каждый человек так выскажет. А вот в интернете, пожалуйста, в интернете вам можно сказать все, что угодно. Когда человек не видит ваших глаз, он может быть какой угодно крыской, да, по отношению к вам. Вот. Какие еще могут возникнуть триггеры у других людей? Это, может быть, ваш успех или иллюзия вашего успеха, что ему кажется, что у вас все так круто получается в плане, что вы, возможно, уже продаетесь, возможно, где-то даже выставляете свои картины, что вам пишут в комментариях, как классно вы рисуете, что вас кто-то отмечает, что вам кто-то сказал доброе слово. Этого, в принципе, будет достаточно. Потому что этот человек не зарабатывает на творчестве, ему не говорят добрых слов, его работы не признают, он, может быть, нигде не выставляется. И это может его несколько ранить. Оттого появляется такая агрессия и желание человека немного закопать. Возможно, этим людям становится легче в какой-то момент, да? Об этом мы точно знать не можем, но я приведу тоже свои личные примеры из жизни и расскажу вам о своих чувствах, что я испытываю в подобные моменты. Также может триггерить то, что вы преподаете, у вас очень много учеников, и ваш ценник достаточно высокий в вашем городе, а другой преподаватель преподает за 500 рублей там, в час и чувствует некую несправедливость по отношению к нему. Вот это чувство несправедливости и вызывает весь негатив. Я уже не беру во внимание то, что это может быть просто так, просто вас решили немножечко опечалить. Такое тоже может быть, но обычно это могут быть обычные люди, простые, да, которые не связаны с нашей деятельностью. Они бывают просто так, приходят и немножечко подгаживают. Хочу поделиться своим личным опытом. Мне уже 28 лет, и не всегда у меня была такая позиция, какую я сейчас выражаю. Во времена моего обучения, когда я училась в институте, у меня была совершенно другая позиция. И я тоже могла за счет других себя превозносить. Во-первых, то, что я получаю профессиональное художественное образование. Для меня это было круто внутренне это делать. И, соответственно, какие-то художники, которые были самоучками, и я видела их там какой-то непрофессиональный уровень, да, немного он все-таки отличается от академической истории. И я видя то, что эти люди
продают свои работы прекрасно. А я студентка, я вообще еще даже не думала о том, чтобы продавать свои работы особо. И меня это несколько смущало. То есть вот я учусь, я так тружусь, я училась в художке, теперь я в институте там поступала, сдавала вступительные испытания. Вот это вот грызу гранит науки, получаю оплеухи от преподавателей, их тоже прекрасную критику, оценочки и так далее. И при этом какой-то самоучка себе на лайте вот это вот кайфует, рисует что-то там и продает это, живет на это, ему хорошо, все хорошо. И он даже не думает о том, чтобы что-то как бы сделать. Но это было мое восприятие. Как мы можем знать, что у человека происходит внутри его жизни? Это знать невозможно, только если он этим делится своими сложностями. Так что это было некоторое заблуждение, и оно было вызвано еще своей профессиональной неуверенностью и не было какой-то стойкости, становления профессионального. То есть я сама себя, в принципе, тоже гнобила и не ощущала себя художником, потому что мы там равняемся на каких-то супер профессиональных художников русских, таких там как Репин, Коровин, там, Левитан и другие художники. И то есть, не рисуя как они, можно себя тоже несколько, так сказать, принизить и обесценить. Этого, кстати, тоже делать не стоит. Небольшой спойлер, потому что стоит как к себе относиться уважительно, ценить свой труд и ценить те навыки, которые ты обрел, и также и других необходимо ценить, несмотря на то, что человек делает, в принципе. Это может быть все что угодно, на самом деле, что делает человек, потому что у нас разные ветви искусства присутствуют, современное искусство в том числе, и часто идет борьба академистов и современников про что есть искусство и что есть ценно. И даже идет борьба рисовать руками, да, и рисовать с помощью графических планшетов и так далее. То есть использовать уже компьютерную графику. Даже уже такая борьба идет в современном мире, но это уже абсолютно другая история. Так вот, еще меня очень накаляли мастер-классы. Мастер-классы, где рисуют какую-то красивую картинку с нуля любые желающие люди. И это обычно бралась тоже какой-то референс, такой несколько дилетантский. И тоже может показаться, что это за ерунду, они там рисовали вот это вот за 2 часа там под венцо. Но я этого очень не понимала, потому что я топила за такой профессионализм, за правильную живопись, за живописность. Но обо всем об этом я изменила мнение, когда уже после института, ну даже еще не закончив его, я пошла работать на свою первую работу, связанную с преподаванием, именно в студию, арт-студию, где занимались мастер-классами в основном. И там также были и другие курсы, академические в том числе, но основной профиль это были мастер-классы. И совершенно по-другому я начала ко всему к этому относиться. Во-первых, потому что когда человек приходит на них, он отдыхает душой, у него нет цели научиться рисовать. Поэтому и референсы берутся попроще, те, с которыми справится любой человек. Но сколько это, как казалось мне ранее, ерунда доставляет людям эмоций, радости, счастья, восхищения собой, когда они даже не представляли, что они способны на это, даже на такое, что они не способны. Как у них повышалась тоже своя самооценка, как они вот так смотрели, ой, какая красота, как они это вешали у себя дома на стены и радовались этому. Если честно, то все эти эмоции, они стоят
того. И нельзя обесценивать это направление в том числе, потому что у него есть определенные свои задачи, которые дарят людям пользу, счастье и круто. Почему нет? Начала относиться с тех пор по-другому к этому. Какой еще у меня был такой интересный опыт в жизни, связанный именно со мной, с моим отношением, так это то, что я уже преподавала, и после института тоже там на тех порах еще только-только вот у меня мировоззрение начинало как-то зарождаться на всей этой почве жизненного опыта и то, чем я занимаюсь. И была девочка, знакомая моя, с которой мы познакомились, и я вижу, что она рисует, учится там по каким-то онлайн-урокам, пишет акварелью, рисует. И я вот это вот смотрела, и что-то мне захотелось туда засунуть свой нос. В плане, я начала там говорить ее какие-то ошибки и так далее, чем ей следует заняться и так далее и тому подобное. Она стоически это выслушала, сказав что-то типа «да, спасибо». А потом на следующий день или как я вижу, что в ее сторис в Инстаграм уже какие-то такие страдальческие начинаются нотки по типу, что мне показалось, что это я это спровоцировала, и это я ее ранила и обидела на самом деле. И она вот это выставляет там какие-то сторис. Они неопределенные, просто на уровне эмоций. Я что-то считываю и пишу ей. Привет, там, случайно эти сторис не вызваны тем, что я тебе написала? Она говорит, да. И я, во-первых, до того, как ей написать, проанализировала, зачем я вообще к ней полезла. Зачем нужно было высказать мне свое мнение. Это было вызвано, возможно, тем, что, может быть, у меня в тот период было, допустим, не так много учеников, и мне, может быть, таким образом как-то хотелось ее завлечь, там, может быть, к себе на уроки, или просто почувствовать свою значимость как преподавателя, да, вот что-то кому-то сказать, что-то кому-то посоветовать, хотя меня никто не спрашивал. Вот это на самом деле самая главная ошибка во всем этом, во всей этой критике. Но об этом чуть позже тоже мы затронем обязательно. И я ей честно все высказала, с чем была связана вся моя критика. Мы с ней долго-долго болтали, переписывались и закончили на том, что спасибо, она мне сказала, что ты написала, я извинилась за все за это и поняла, что я так больше никогда не буду делать, что я никогда не буду писать что-то негативное людям, потому что они не всегда к этому готовы, это раз. Во-вторых, художники, творческие люди, те, кто рисует, это чувствительные люди. Во-вторых, я сама тоже должна это прекрасно понимать, потому что я такой же человек. Вот. Другой момент, что нужно, когда ты хочешь что-то высказать, задуматься, почему ты это хочешь сделать. Из каких побуждений ты это делаешь, и если эти побуждения не вызваны твоей позитивной стороной, а вызваны тем, что ты где-то позавидовал, где-то решил самоутвердиться, где-то ты решил почувствовать свою значимость, где-то ты решил еще что-то, то если именно такой посыл у вашего мотива, то этого делать не нужно, потому что другой человек точно считает это как какой-то негатив. И вряд ли кто-то такой посыл воспримет как что-то хорошее, что-то благонамеренное, потому что это по сути своей и таким не является. Оно нехорошее. Оно скрытое под вашими триггерами, под вашими другими негативными
мотивами это будет считываться. Хотя вам может быть в моменте казаться, что вы какую-то пользу человеку принесете. И сразу обозначу, что на самом деле критика, она возможна только в том случае с вашей стороны, со стороны другого человека, если вы или вас попросили дать критику, дать обратную связь. Вот это будет очень положительный коннект в этом плане. И критика возможна именно в этом ракурсе. Ну, либо в таких местах, как там какая-нибудь выставка от какого-нибудь критика, да, там, или искусствоведа, тоже уместно получить эту критику в условиях, в которых вы находитесь. Например, если вы выставляетесь, или если вы на просмотре участвуете в школе, в институте, в техникуме, в училище. Вот в этом случае тоже критика возможна, потому что вы находитесь в определенных отношениях с системой, с преподавателями, с людьми, с искусствоведами, там, да, и так далее. Но когда это просто между собой, когда это ваши коллеги, друзья, знакомые, то не нужно критиковать, когда вас об этом не просили. Ваше мнение в этом плане не интересно никому. Поверьте, если человеку ваше мнение очень важно, ценно, интересно, он к вам обращается, как к более опытному, возможно, профессионалу, который поможет разобраться с какими-то вопросами или насущными проблемами, которые у художника возникают. Вот. Поэтому к вам обязательно обратятся, если вами восхищаются и если вас уважают. Поэтому стоит работать над тем, чтобы стать таким человеком, да, чтобы к вам уже могли обратиться за советом. Ну и давайте разберемся, как себя ведет художник с устойчивой психикой, с устойчивой самооценкой. Он не раздает свое бесценное мнение направо и налево. Это, конечно, основное. Он себя ценит и понимает свою значимость. Он понимает свой уровень и то, к чему он идет. Он себя принимает, считает художником настоящим, если он творец, если он непрерывно учится и пишет, рисует. Он художник. Он это принимает, понимает и себя не обижает тоже. И, конечно, он относится к другим людям также. Он высказывает свою поддержку, свое мнение, если ему нравится что-то, что делает его коллега, он об этом говорит и может признать успех другого человека, его труд и так далее. Но так себя ведет художник, специалист с хорошей самооценкой, и он не раздает свое мнение, так сказать, бесплатно, или если его об этом не попросили. Если его об этом попросили, он может сказать, что ты можешь прийти ко мне на консультацию, она стоит столько-то. Или просто дать свой совет от души бесплатно, если у него есть такой порыв душевный. Почему бы и нет? Преподавание. Когда мы начинаем преподавать, тоже можно столкнуться с хейтом от наших коллег. Чем это может быть вызвано, я вам ранее рассказывала, даже с точки зрения своего жизненного опыта. Вот. И сама я тоже сталкивалась, на самом деле, с критикой. Я вам говорила о своем опыте, но меня тоже критиковали и хейтили. И будут это делать много-много-много раз, наверное, еще. Поэтому как без этого? По поводу преподавания. На самом деле для педагога рисования критиковать художника, который учится, это несколько странно тоже. И нужно понимать, что этот человек учится. Он учится, он на начале своего пути, и нельзя, мягко говоря, ну или даже грубо говоря, нельзя его считать каким-то говном 20 ближайших лет, пока он не стал
Репиным или около того, да. То есть преподаватель должен уметь восхищаться результатами своего ученика. Поэтому если еще и преподаватель высказывает критику непрошенную, то это too much. Это вообще, в принципе, еще более странно, если это просто художник, да? Потому что преподаватель, в принципе, он должен понимать, какой это труд и как важно беречь психику ученика в этом плане, потому что они к тебе обращаются, считают тебя специалистом, и они и так понимают, что ты их лучше, да, что они к тебе пошли за каким-то опытом, что они у тебя могут поучиться, и ты не должен так себя вести, чтобы у ученика сложилось впечатление, что он какой-то недоразвитый, да, он просто на начале своего пути. Поэтому, если вы преподаватель, то тем более будьте аккуратны в критике учеников своих, ну и, конечно же, своих коллег. Если у вас маленький ценник за ваши уроки, то просто его поднимите и будьте более благоразумными, человечными, и вам будет приятнее, комфортнее, чем просто кого-то из-за этого гнобить. Вот так. Если меня смотрят школьники, подростки, то в школе тоже не все преподаватели на самом деле хорошие взрослые, и не все хорошие преподаватели. И не обращайте внимания на них, верьте в себя и знайте, что только вы сами на самом деле знаете, как правильно, как лучше и на что вы способны. Это на самом деле самое важное, вот верить в свои силы, в себя, потому что эта вера вам в дальнейшем поможет развиваться, достигать чего-то, проявляться. Вот там также заведете блог, как я. Вот. Тоже к этому не сразу я пришла, но могу рассказать об этом, если вы хотите, если вам интересно, можете в комментариях написать, я вам расскажу. Ну, собственно, блог и хейт. Это тоже есть. Это есть. И у меня тоже в блоге это есть. И пишут люди. Иногда это задевает, иногда нет. Но если говорить о том, как реагировать на критику, на какие-то высказывания в ваш адрес, то для себя я выявила, что самое лучшее – это игнор. Просто игнор, просто ничего не нужно отвечать людям. Это самое классное. Потому что чем больше вы с ними вступаете в какую-то полемику, тем сложнее из нее вырваться, и тем она больше приносит вам негативных эмоций. Второй момент, что не нужно воспринимать слова на свой счет. Вы можете что-то принять к сведению, посмотреть, что человек написал или вам сказал, и просто об этом подумать, себе взвесить так, а есть ли хоть какой-то момент, в котором этот человек хоть как-то прав. Если да, то вынесите это для себя. Да? Если нет, то забудьте об этом раз и навсегда. А то, знаете, бывает, сидишь, вот это вот, ничего не получается, вообще, там, я не знаю, какие могут быть проблемы. Ничего не получается, закончились белила, там, я не знаю, все, тлен. И я ничтожный художник, а еще в этот момент вам пишут, что у вас там что-то криво получилось или еще что-то, и вы такие, да ё-моё, все, нафиг бросаю, это рисование, все, мне ничего не надо. Поэтому самобичевание, кстати, вот, это любимое у художников, это вообще другая тема.
Это вот мы о том, что вот эта самоценность, она шаткая у художников. Это нормально тоже, у меня это есть. Я себя постоянно ругаю тоже. Ну, когда я себя ругаю, я такая: так, все, не ругай себя. Ты там что могла сделала? Ну, это есть. Отдельная тема для блога, влога, как это называется, не знаю. Если ты рисуешь, ты молодец. Если ты учишься, ты молодец. Ты понимаешь, к чему ты идешь. Никакая критика на этом пути тебя не может остановить, потому что ты сам понимаешь, что тебе есть куда расти, что нет предела совершенства, да. И на самом деле, получая критику от людей, от художников, от профессиональных художников, тоже нужно понимать, что эти художники, они тоже к чему-то идут, и они не в конечной своей точке, и им есть тоже куда идти. Им стоит тоже указать какую-то критику, и ее всегда можно высосать из пальца любому человеку, любому художнику. Поэтому просто понимай, куда ты идешь, иди туда, учись. Не принимай критику на свой счет сильно, особенно если чувствуешь, что она не объективная. Не критикуй других людей тоже. Наоборот, если ты видишь, что тебе что-то нравится, выскажи свою поддержку, потому что поддержки в нашем мире ее меньше, чем негатива, токсичности. Есть такое, поэтому порой кажется, что все понятно, ты классный, ты это должен понимать. Но художнику нужно понимать, что он классный, и нужно, чтобы ему говорили, что он классный. Поэтому почему бы не сказать лишний раз, вот серьезно, лишний раз скажите человеку, что он классный художник, если он классный художник. Вот это мед на душу. Это круто. И поддерживайте друг друга, поддерживайте себя, не ругайте себя. И да, мы не Репины. Вот знаете, тоже был такой спор в одном чате нашего города, художники там профессиональные есть, и там девушка выставила видео со дня города, как она нарисовала картину там городского пейзажа нашего города, узнаваемая его часть. И я говорю: какая прекрасная картина у вас получилась. На что другие коллеги начали писать: вы серьезно? Вы считаете, что это прекрасно? Несколько людей было таких. И начались далее дебаты и так далее. Но я вот, кстати, с такими людьми не вступаю в диалоги, потому что это бессмысленно. Во-первых, это не мои знакомые, не мои друзья, вообще непонятно кто, непонятно, что они там за художники. Начался спор о том, что что вы считаете прекрасным. Вон, идите в музей, картины Репина прекрасные, картины Серова прекрасные, Поленова. А это что? Нельзя таким восхищаться. Я такая: в смысле? Здравствуйте, вы мне будете говорить, что мне восхищаться? Вы думаете, я не восхищаюсь Репиным, там, Серовым и другими прекрасными художниками? Да их так много, этих художников прекрасных русских, вот даже кем можно восхищаться, кем я восхищаюсь. Я ездила в Академию Репинку, во-первых, где Репин сам преподавал, потому что я понимаю, кто такой Репин, понимаю, что такое академическая живопись, и что да, это великий профессионализм, конечно, талантливые художники. Но мы не Репины, я не Репин, та девушка не Репина, ты не Репин, никто не Репин. Знаете, есть у меня такое теперь выражение: никто не Репин, никто не Репин. И что теперь? Что теперь? Никому нельзя высказать то, что ты классный, ты классно поработал. И вот знаете, художник — это ведь не только человек, обладающий профессиональными компетенциями, знаниями, техниками, который там талантом обладает. Художник, он еще ведь человек. Вот мне бы
наверное, меня больше не восхитят работы этих людей, кто сказал, чем тут можно восхищаться, да? Вы серьезно считаете это красивым? Я вот этими вот людьми, у которых червоточит душа, я ими не могу восхищаться, какими бы они не были классными техническими профессиональными художниками. Вот не забывайте о душе, потому что то, что делает художник, это идет из его души, из его сердца. Какое у вас сердце, такие у вас будут работы, и такое же впечатление вы будете вызывать у других людей, те же эмоции. Поэтому будьте полны любви просто и отдавайте его людям своим творчеством. Вызывайте их к размышлениям, вызывайте их к испытыванию эмоций каких-то. Вот это художник, да? Поэтому чем мы полны, тем мы делимся. Будьте внимательны очень с этим и не обижайте других людей просто так. Вот. Поэтому, в общем-то, тут уже все. Поэтому мы с вами обо всем поболтали. Очень будет приятно, если вы свою обратную связь дадите, поделитесь своим жизненным опытом. Давайте подискутируем и напишем в комментариях свое мнение. У меня есть Инстаграм, подписывайтесь на него. У меня есть Телеграм-канал, я его создала недавно. Подписывайтесь на Телеграм-канал. Хочу, чтобы вы там все были, потому что там прикольнее общаться, как-то ближе. У меня есть сейчас сайт, там у меня информация по урокам, по курсам, а я преподаю онлайн по всему миру и офлайн в городе Краснодар, в своей мастерской, в которой я сейчас записываю свои видео. Поэтому переходите на сайт, если что, пишите мне там в мессенджеры. Очень интересно, зайдет ли подобный формат и стоит ли мне продолжать в таком же духе, но хочется поддерживать начинающих художников, хочется поддерживать людей, кто уязвим и его ранит. Такое, да, вот вопрос, который мы сегодня разбирали. Чтобы он понимал, из-за чего это происходит. Я даже со своей стороны привела примеры. То есть и вы тоже можете триггериться, и вам может хотеться кому-то что-то плохое написать. Подумайте о том, почему вы это хотите сделать, подумайте, действительно ли стоит это делать. Может быть, не стоит. И все, давайте прощаться. Всем пока-пока и до новых встреч на уроках и на болталках.